дорогие друзья! С вами Мария Бешко, и продолжается рубрика, которая называется «Спроси доктора». И сегодня на ваши вопросы буду отвечать я в лице педиатра и оториноларинголога. Сегодня мы поговорим с вами на очень интересный вопрос, который, наверное, касается каждую вторую, каждую третью девушку и мужчину. Это о храпе. И этот вопрос мне задали под видео. Звучит он так. Вопрос о храпе взрослого человека. Муж очень старается не храпеть, но у него ничего не получается. И поэтому, чтобы мы с ребенком высыпались, приходится спать в разных комнатах. У моих многих подруг, в общем, это тоже случается. Каким способом можно с этим бороться? Я хочу немножко шире ответить на этот вопрос и задеть в первую очередь причины, потому что в зависимости от причин мы выбираем метод коррекции. Чаще всего храп, неважно, мужской это или женский, но чаще всего, как вы знаете, у нас храпят мужчины. Причин огромное множество, их очень много, но я назову вам самые частые. Во-первых, это затруднение дыхания носового, то есть, следовательно, когда у человека затруднено носовое дыхание, он дышит ртом, поэтому храп более вероятен и бывает чаще. А у мужчин это встречается, потому что у них чаще бывают травмы носовой перегородки, искривления носовой перегородки, они участвуют в драках, не знаю, ломают себе носы. И именно из-за смещения носовой перегородки, из-за ее искривления нарушается носовое дыхание. И со временем, с годами это приводит к такой патологии, как храп. Также носовое дыхание может быть затруднено не только из-за смещения носовой перегородки, из-за деформации ее, а также из-за полипов. Это полипозная дегенерация. Да? Следующая причина – это анатомическое сужение носовых ходов. Также причиной могут быть гипертрофированные аденоиды или миндалины. Чаще это встречается у детей. Поэтому если ваши детки в возрасте 5-7 лет храпят, то знайте, что это скорее всего гипертрофированная аденоидная ткань. Вам нужно обязательно обратиться к лору. К сожалению, не все в детстве это делают, и с возрастом аденоиды беспокоят не так сильно, но в то же время дают вот этот вот эффект храпа. Вообще, что такое храп? Когда наш воздух проходит через дыхательные пути, если на его пути есть какие-то препятствия или неправильное прохождение вот этого воздуха, то происходит своеобразная вибрация мягкого неба. И издается вот такой вот звук. В принципе, в носу все причины в носу, то есть это деформация носовой перегородки, это полипы, это суженные носовые ходы, это разрастание аденоидной ткани. Пошли по ротовой полости. Часто это бывает из-за того, что у человека большой маленький язычок, да, как бы это ни звучало, большой небный язычок. Это тот, который висит такой вот, да, у нас. У некоторых людей он бывает очень длинным. В таком случае, когда человек спит, у него расслабляются все его мышцы, в том числе мышцы мягкого неба, и этот язычок ходит туда-сюда и создает вот эту вот своеобразную вибрацию. Это также все лечится. Ну и еще две причины, которые я не могу не назвать, которые встречаются у наших мужчин в нашей полосе, да, это лишний вес, избыточный вес, это вот эти вот животики пивные, которые они наращивают, и это алкоголь. Наверное, некоторые знают, у кого мужчины любят выпить пиво или еще что-то покрепче, что храп усиливается тогда, когда мужчина выпьет алкоголь. Следовательно, как вы понимаете, из всех причин, которые я назвала, лечение здесь напрашивается само собой. Если у вас какая-то анатомическая причина, деформация носовой перегородки, полипы и большой небный язычок, то тогда вам нужно, конечно же, пойти к лору. Лор посмотрит и сделает выводы, нужно вам оперативное вмешательство или нет. И это совершенно обычные операции, делается подслизистая коррекция носовой перегородки, делается полипотомия, либо делается увилотомия, удаление небного язычка, не удаление, а уменьшение небного язычка. Ну, конечно же, по следующим причинам это снижение веса, исключение алкоголя и курения, что, наверное, некоторым очень сложно сделать, но это на самом деле помогает.
Если ничего не помогает, чем опасен храп? Мало того, что он опасен тем, что человек не высыпается сам, потому что его фаза длинного сна все время уменьшается из-за того, что на подсознании он просыпается из-за громкого храпа, хоть и не замечает и не помнит этого утром. Во-вторых, это, конечно же, то, что он будет всю свою семью, детей, жену, в общем, никто не высыпается. Но это еще не самое главное, это еще полбеды. Самое главное, что люди с храпом рано или поздно у них случается апноэ во сне. Апноэ – это задержка дыхания. И тут на помощь вам придут ваши родственники, они должны как-то посчитать или услышать, или понять, что у вас происходит это апноэ. Потому что остановка дыхания на 2-3 минуты – это, во-первых, гипоксия мозга, а во-вторых, никто не знает, чем это может закончиться. В этом случае вам нужно пойти к врачу-сомнологу. Есть такой врач-сомнолог, который занимается сном, да, как вы поняли. И там вам проведут исследование, которое называется полисомнография. Вы ложитесь спать в приятную постельку, там вам цепляют датчики и следят. Следят за вашими фазами сна, за вашим храпом, за апноэ, если у вас остановка дыхания. И потом вы просыпаетесь, врач-сомнолог анализирует все, что наснималось за ночь, и делает вам какой-то приговор. Да? И если у вас есть такая вот остановка дыхания, то вам могут назначить так называемую СИПАП-терапию. Это своеобразный прибор, маска, которая одевается, вы с ней спите, и она бесперебойно подает вам кислород под давлением, и вы не испытываете гипоксию, ваш мозг не страдает, и уже доказано, что люди, которые спят, храпящие с апноэ, спят с этой маской, чувствуют себя намного лучше. Ну а из простых методов борьбы, во-первых, человеку нужно приучиться спать на боку или на животе. Когда человек спит на спине, храп намного сильнее и громче, да. То есть это пересмотреть позу для сна. Второе – это специальные подушки. Подушки не должны быть высокие. Это может быть ортопедическая подушка специально. В принципе, потратьте вы эти 700 рублей на подушку, но зато это будет хорошая ортопедическая подушка, подобранная для вас. Дальше, конечно же, следует перед сном очистить полость носа, то есть хорошенько просморкаться. Можно забрызгать в нос соляной раствор, такой как, например, Аквалор, Норм, Софт, там, я не знаю, какой-то, да. Когда в нос попадает морская вода, она является природным сосудосуживающим. То есть, если у вас есть затруднение носового дыхания, раковинки немножко подтянутся, отек в носу спадет, и дышать носом вам будет намного легче. Но ни в коем случае не подсаживайтесь на сосудосуживающие капли. Об этом, наверное, стоит снять отдельное видео о нафтизиновых наркоманах, которых я за этот год практики повидала огромное количество, и люди просто сливают свои деньги фармкомпаниям, хотя могли бы уже купить машину. Ну, в общем, это правда отдельная тема. Ну и, конечно же, сейчас придумано огромное множество различных приспособлений. Это беруши в уши для жены, это специальные такие не кляпы, а вставляются в рот, поддерживают язык. В общем, лучше происходит доступ кислорода в рот. Потом это в нос вставляются такие специальные, которые типа расширяют носовые ходы. Не знаю, мне кажется, нужно искать саму причину храпа, почему это происходит, а не пользоваться вот таким вот симптоматическим лечением, при том, что мне кажется, это недостаточно удобно всю ночь спать в носу с чем-то. Вот, поэтому, конечно же, в первую очередь идите к врачу, идите к лору, идите к сомнологу, и все, что я сказала выше, выполняйте, и я очень надеюсь, что вам это поможет. Надеюсь, вам это видео было интересно, информативно. Если это действительно так, то ставьте свои пальчики вверх. Пишите, пожалуйста, внизу в комментариях ваши истории. Может быть, как вы смогли побороться с храпом, или, может быть, не знаю, излить душу, что ваши родственники тоже сильно храпят, и как вы с этим справляетесь, как вы живете. В общем, пишите обо всем. До встречи в новых видео, оставайтесь здоровыми, красивыми и счастливыми. Всем пока-пока.